Здравствуйте, Азамат. Здравствуйте. Я думаю, не сильно вас могу поддержать, но отчасти я поддерживаю вашу риторику. Наверное, забежал немножечко вперед. Я видел ваши ролики, знаю вашу позицию. Я из России, из Ростовской области. А, Скажем так, отчасти я понимаю вашу позицию, даже не то, что отчасти. Я понимаю вашу позицию и осуждаю позицию наших блогеров, которые говорят о том, что мы, Россия, мы вам все дали. И поддерживаю вашу позицию по поводу э, дружбы. Но, знаете, у меня все-таки есть часть осуждения в том плане, что, знаете, как бы сказать, немножечко обидно. Обидно за державу, как говорилось в великом фильме. Наша страна находится в союзе с Казахстаном, как вы всегда говорите, под общим колпаком ядерного зонтика, но все-таки в этом противостоянии находится одна, без союзников. Вас как зовут? Меня зовут Евгений. На протяжении всей вашей истории, Евгений, когда было по-другому? У вас было всегда два союзника, не более того. Я с вами согласен, да, Замат, но Евгений, я еще не вы... закончил. Слушаю вас. Сейчас, секунду, Евгений, вот прям кашель напал. Пожалуйста, пожалуйста. Да. Но я думаю, союзники все-таки, они союзники. Но если вот брать наших лидеров, которые принимают решения, и с точки зрения военной, экономической, логистической помощи, они отталкиваются от своих возможностей, от своей зависимости. А Казахстан, когда на старте выбрал так называемую многовекторность, у нас появилась определенная зависимость с теми центрами силы, да, с которыми сейчас у вас идет военная контрастация. И мы, в отличие от вас, ребром вопрос поставить сейчас, во всяком случае, на этот исторический период, не можем. Нам нужно так же, как и вам, подготовиться к всевозможным ограничениям, да, и экономическим в том числе. И, возможно, тогда мы свое веское слово скажем однозначно и четко. Сейчас, уж извините, Евгений, в этом виноват не народ Казахстана, в этом виноваты наши руководители, прежде всего Абсолютно предыдущие. с вами согласен. И знаете, я, возможно, прозвучу немножечко осудительно, но все-таки будьте здоровы все-таки. И знаете, Спасибо. я понимаю, что говорят, что ты когда чихаешь, но будьте здоровы, перестаньте кашлять. В плане того, что очень, поймите, меня со стороны обычного обывателя с российской стороны немножечко обидно, что именно правительство Казахстана, я не говорю за обычных граждан, именно правительство Казахстана так небрежно, так скажем, относится к нашему союзу. Да не небрежно. Я вот думаю, там наверху, да, Женя, мы же с вами не были, и у них существует, да, наверное, полнейшая ситуация, инсайдерская информация, да, по положению вещей нашего Казахстана. И существует определенная зависимость. Я больше чем уверен, что господин Токаев, который, наверное, уже как минимум больше 40 лет в политике, он не глупый человек и прекрасно отдает отчет, да, тем более он международный дипломат-международник, да, положению вещей Казахстана. Но если вот мы сейчас, вот говорю же, на этот исторический период, да, будем заявлять свою позицию, тем более военно-политическую позицию, конкретно и четко, я думаю, ту санкционную войну, против которой объявит Объединенный Запад, наша экономика может просто не выдержать. И я его прекрасно понимаю в этом плане, да. Но с другой стороны, да, но с другой стороны, когда идет сейчас вот такая вот уже, мягко говоря, уже горячая фаза конфликта между целыми цивилизациями, восточными и западными, я так называю, наверное, Казахстану нужно определяться. Именно это, Евгений, я часто говорил на протяжении 2 лет ведения своих эфиров, что Казахстан должен выбрать позицию, потому что нет ничего хуже быть в подвешенном состоянии, как говорится, и нашим, и вашим. К таким, мягко говоря, союзникам отношения как с одной, так и с другой стороны не очень уважительные. Так что нам нужно уже определяться. Азамат, можно вам
сделать такое предложение. Вы делали предложение одному из наших блогеров, Усы Столыпина, пройтись по э, казахскому народу, пообщаться с ними и узнать их истинные, так скажем, мотивы. А вот у меня есть такое к вам предложение. Как бы вам, вот, как вы считаете, можно ли пройтись по вашим казахским обычным пользователям? Я вижу, что вы и в ТикТоке продолжаете вести трансляции, и здесь, в Рутубе, э, и с призывом, именно с призывом, чтобы, как бы сказать, не более так неутяжительно, просто осуждать и все-таки брать за руку вот этих нациков, которые в маленьком проценте, но есть в вашем народе, брать за руку и ввести в ваше уголовное право, в вашу милицию, полицию. Я не говорю, что их там, там карать или что-то. Придавать закону. Евгений, как и Казахстан, так и Россия — это правовое государство. Мы живем, да, по нашим внутренним уголовным, административным законам и по нашей конституции. Самых таких вот ярых, отчаянных, да, которые берегов не видели, они уже в местах не столь отдаленных, а с некоторыми ведется разъяснительная работа, потому что нашему государству не нужна от этого, да, раскачка над межнационального вопроса и всех остальных вещей. Просто я вот общался с юристами, они говорят, статья достаточно такая обтекаемая, и чтобы подвести человека к определенной даже уголовной статье, там нужно пройти 7 кругов ада. Я понимаю, о чем вы говорите, и понимаю ваше предложение. Это все начнется в сентябре. Евгений, в сентябре мы будем продвигать и пропагандировать нашу будущую политическую организацию и общественной жизнью. Уже на практической основе мы будем начинать с осени этого года. Азамат, берегите свое здоровье. Что ж вы так закашливаетесь? Я честно за вас переживаю. Да не говорите. Да это, блин, сейчас что-то перекурил. Дело не в том, понимаете, это, знаете, я со стороны соровских вот этих пропагандистов захожу. Пропагандировать целостность, то есть продвигать в массы не то, что, ну, как вы пропагандируете, то, чтобы Союз, Россия, мы общая держава, а пропагандировать и защищать свое свои нравственные законы, свои устои ваши именно защищать. Так же, как и с нашей стороны. У нас тоже появились там вот этот какие-то ДШГ Русичи, там вот эти повстанческие там не знаю, как оно даже там называется, Русь какая-то еще. Я тоже постоянно их в интернете эксплуатирую, то, что невозможно. Вот не знаю, вы попадались вам ролики или нет. Честно, я не буду там рекламировать. Я, и, честно говоря, не помню название. У нас появилась какая-то организация, которая за Русь, именно русский народ, именно находят какие-то противозаконные действия со стороны мигрантов. Ну, естественно, в любом случае такие будут. И именно они берутся именно за случаи мигрантов и устраивают самосуд. И это выставляют в общественное порицание. Это, ну, это нельзя. Это нарушение наших законов. Нельзя, нельзя, я с вами согласен. А вот эти люди, которые, как вы говорите, занимаются самосудом, наверное, какая-то доля из них, она же, наверное, находится не на территории России. У нас ведь есть вот радикалы, которые берегов действительно вот реально не видят и наговорили уже на статью, и не на одну. Они, как правило, да, вот самые такие жесткие, ярые, отчаянные, они находятся за пределами нашей страны, да, и спецслужбы просто руки короткие до них добраться. А кто находится здесь и который действительно наболтал 100% на определенную статью, они уже, над ними ведется как минимум разъяснительная работа, все такое. У нас это тоже есть. Но в отличие от вашего государства, видите, у нас агенты влияния и всевозможные НКОшки, НПОшки работают на законном основании, и им в нашей стране живется и дышится гораздо легче, нежели у вас. У вас все-таки принят закон, да, и все такое. Ну, конечно, с этими усилиями и с этими проблемами нужно работать совместно. Потому что всем понятно, кому выгодно, чтобы между нашими странами, да, было бы определенное, мягко буду говорить, недопонимание, да, кому выгодно. Это точно не выгодно ни вам, ни Казахстану.
разумеется, третьим силам, и на это вестись давайте не будем. Я абсолютно с вами согласен, но я все-таки поддерживаю, я, точнее говоря, даже за идею того, что эти вот соросские, так скажем, сценарии, нужно действовать по их же сценарию, но в нашу сторону. На территории... В вашу Давайте на сторону, в территории нашу Британии сторону. начнем опробовать наше перо. Вот в том-то дело, надо опробовать сперва на наших территориях, пропагандировать нашу культуру, пропагандировать нашу политику, Евгений, ну вот вашу именно же политику. это и происходит. Вот давайте будем честными, Вот откровенными мы до очень, конца, вот Евгений. честно, мы сильно проигрываем, понимаете? Ну правда, Сорос Евгений, здесь, мы да я очень не знаю, ближе. потому что каждый же гость, который использует гаджеты, интернет-пространство же, он же ищет то, что хочет увидеть, да? И у нас существует же Согласен. определенный сплочающий, да? Сплочающий видеоконтент, который исходит со стороны Казахстана, да, в виде наших деятелей культуры, да, всевозможных артистов, да, КВНщиков и даже стендаперов, всевозможные паблики, которые объединяют наше государство, да, кооперируют нас и культурно, и творчески, и экономически, возможно, даже религиозно. Это есть. И таких роликов сотни, если не тысячи, да, на один какой-нибудь поганенький ролик, наверное, сотни положительных роликов. Простите, пожалуйста, я вас на секунду прерву. Я бы хотел, как бы это не звучало комплиментарно, но вы все-таки в Ютубе, именно в Ютубе, прогремели где-то плюс-минус, где-то месяцев 8 год назад. Примерно с этого времени, может быть, там с полгода назад, казахский уровень Ютуба именно с русофобского немножечко перерос. И я все-таки считаю, что вы огромный вклад внесли в эту сферу для того, чтобы переломить вот эту повесточку в сторону дружелюбных отношений с Россией. Ну вот видите, на YouTube я, в принципе, недавно, если вот брать мои эфиры, ну я не буду говорить про видеоконтент, он, наверное, ну, как вы говорите, Вас месяца. разбирали еще с ТикТока. Да, вот в ТикТоке, да, мы некоторые, конечно, почистили, там ведь тоже же оголтелых русофобов и украинофобов, да, в принципе, современных неонациков было вагон и маленькая тележка. Сейчас они есть, но они уже не пользуются спросом, так что все не зря, Евгений, возможно, в YouTube получится совместно. Знаете, будем думать и надеяться на то, что есть такая замечательная пословица: русский человек долго запрягает, но очень быстро едет. Есть такое, есть такое. Удачи вам, всего замечательного, хорошего стрима вам, всего Рад, доброго, Зайд. рад был знакомству, Жень, рад был знакомству. На самом деле, приятный собеседник, счастья вам, до свидания.